Я проповедую сегодня на теме «Менталитет верующего». Откройте, пожалуйста, первое послание Иоанна. Первое послание Иоанна, 4 глава и 4 стих. Давайте все мы скажем. Господь, измени мой менталитет сегодня. Измени мой образ мышления. Помоги мне мыслить правильно. Во имя Иисуса. Аминь. Вы знаете, очень печально слышать, как некоторые верующие, христиане, которые возрождены Духом Святым, люди, за которые Иисус умер, люди, за которые Иисус пролил свою кровь, удивительно и поразительно печально слышать, как они говорят иногда. Иногда печально быть с верующим человеком. Иногда я думаю, что Иисус плачет, когда он слышит, как некоторые верующие говорят и мучаются. Я думаю, Иисус иногда плачет. Потому что мы говорим, к сожалению, порой, как будто мы самые несчастливые люди на свете. Мы говорим порой, как будто нам ни в чем не везет. Порой мы говорим, как будто Бога нету на свете. Тем более, как будто Его нет с нами. Мы исповедуем, что нам плохо. Действительно нам плохо. Но мы так говорим об этом, как будто нам плохо и Бог виноват в этом. Иногда мы так говорим об этом, как будто нам плохо и нету выхода. И я вам скажу, это самая большая ложь, которую дьявол мог сунуть в вашу голову. Что нет выхода. Если ты с Богом, забудь об этом, что нет выхода. С Богом нет никогда невозможности. С Богом нет невозможности. С Богом нет ничего невозможного. Оно может содержаться, но в конце концов, если ты держишься за Богом, эта победа твоя придет. Она может быть не придет так, как ты думаешь, или тогда, когда ты ожидаешь. Но если ты будешь верить в Бога и уповаться на Него, ты убедишься в том, что Он тот Бог, который избавляет тех, которые уповают на Него. Бог, когда Он умер за нас, когда Он пролил свою кровь за нас, первая причина, почему Он это сделал, это для того, чтобы верующие в Него наследовали Царство Небесное. Чтобы они пришли на небо. Никто об этом не спорит. Если мы будем служить Господу до конца наших дней, мы дойдем до неба. Мы наследуем Царство Небесное. Но это не единственное. Но до того, как наследовать Царство Небесное, еще долгая дорога. Нам еще долго надо жить здесь на земле. И вторая причина, и второе, что Бог хочет, чтобы мы знали и чтобы мы имели, это Бог спас нас, чтобы мы могли иметь победоносную жизнь здесь на земле. Слушайте мне внимательно. Бог в лице Иисуса Христа, кровью, которую Иисус пролил на таком кресте, то, что Он отдал свою жизнь, за эту, там включается то, чтобы мы с вами жили победоносную жизнь. Что значит победоносную жизнь? Это значит жизнь, которая наполнена победой. Жизнь, которая одерживается победа раз за разом, постоянно. Не жизнь поражения, но жизнь победы. Слушай, Бог в курсе того, что у тебя есть эта проблема, с которой ты сражаешься. Бог знает, какие вызовы у тебя есть. Бог знает, что у тебя есть эти неприятности. Почему Он не убирает их? Потому что если Он уберет их, тогда ты получается без сражения. А победы не бывает без сражения. Бог хочет, чтобы наша жизнь была полной сражений и полной побед. Не огорчайся, не расстраивайся, но ты должен иметь менталитет о том, что все равно победа ждет меня.
Все равно я одержу победу над этой ситуацией. Все равно Бог меня выведет. Все равно Бог со мной. И если Бог с нами, никто не может быть против нас. Все равно каждый рожденный от Бога побеждает мир. Я все равно одержу победу над этой ситуацией. Поэтому Бог и позволил, чтобы я попал туда. Потому что в конце концов, победа за Богом, победа за мною, победа за меня. Я получу, я одержу победу. И дьявол в очередной раз будет поражен. Начни рассматривать на твои проблемы как очередной шанс. Как очередной шанс торжествовать, праздновать победу Иисуса в твоей жизни. Бог огорчается. Когда мы имеем неприятности, мы говорим: о, Боже мой, как тяжело. О, Боже мой, где же Бог? Я молюсь, ничего не получается. У тебя должен быть другой образ жизни. Другой образ мышления. Бог определил тебя для победы. Давайте посмотрим, это первое послание Иоанна 4:4. Дети. Бог обращается к нам. И Он называет нас детьми. Дети. То дети Божьи здесь. Аллилуйя. Дети. То дитё Божье здесь. Вы уверены об этом? Вот почему, если мы уже пришли к Богу, нужно уже прийти до конца, окончательно. Нужно уже знать, что значит спасение. Что значит быть детем Божьим? Если ты уверен, что ты дитё Божье, Бог обращается к тебе сейчас. Дети, вы от Бога. Дети, вы от Бога. И победили их. Дети, то дитё здесь Божье. Бог говорит: ты от Бога. Братья, всякое время, когда вы слышите люди, которые жалуются на свою жизнь, ропщат на всех, на Бога, ропщутся, жалуются на мужа, жалуются на жену, жалуются на детей, жалуются на бизнес, жалуются на работу, на начальника, на пастора, на церковь, на Бога, на правительство, на президента, на кого угодно. Все виноваты, только они совершенные. Если верующие так говорят, это лишь потому, что они не знают, что они от Бога, и что они дети Бога. Написано: дети. Пойми, ты не как мир. Вы не как украинцы, остальные. Вы не украинцы вообще. Вы дети Бога. Дети, слушай, понятно, что твои соседи жалуются. Понятно, что твои коллеги на работе ругаются и жалуются на президента, на парламента, на всех. Понятно, что они мучаются в боли, что повышение цены, инфляция, рубли падают или купоны падают. Гривны падают. Не важно, что они говорят. Пускай говорят, что хотят. Но мы от Бога. Я не говорю, как они говорят. Мы не говорим, как они говорят. Мы не повторяем то, что они повторяют, потому что они-то не от Бога. Они граждане обыкновенные. Они украинцы. Но плюс тому, что мы украинцы, мы еще и рождены от Бога. У нас есть еще и родина. Это временный наш дом, да, мы украинцы, это временный дом. Но у нас постоянный дом. У нас лучший отец. Непроходящий отец. Ты возрожден. Бог говорит: ребята, дети, слушайте. Дети, слушайте, вы от Бога. Пойми это, что ты от Бога. Пойми, что если ты от Бога, твое слушание отличается. Твое дело отличается. Твое дело правое. Пойми, что ты от Бога. То, что с тобой... И как они происходят с другими, с тобой не должна произойти так. Не обязательно, чтобы твоя судьба сложилась, как судьба соседа. Не обязательно, чтобы твоя жизнь была так же горькая. У меня еще хуже, чем соседа. Ты уже, может быть, была хуже. Но ты уже пришел к Богу сейчас. Начни исповедовать, что ты от Бога. И начни верить Богу. То раз Он уже тебя привел к себе, родил тебя, что Его победа станет твоей победой. Написано: дети. Вы дети. Во-первых, какое преимущество в том, чтобы быть детем кого-то? Я дети, я ребенок, допустим, я ребенок богатого человека, известного человека, президента Кушмы, допустим. Я бы сказал, я бы ходил повсюду, хвастал себе. Я ребенок, я сын президента. Я ребенок самого главного человека в стране. Я бы хвастался. Ты знаешь, как мое имя зовут? Меня зовут Михаил Кушмы. Потому что я сын, это человек, он сын.
Он сын важного человека. Он сын президента. Он сын человека, кого уважают и почитают. Но слушай, и Бог хочет, чтобы ты знал, что с тех пор, как ты пришел к Богу, как Бог искупил тебя кровью Иисуса, как Он омыл тебя своей кровью и умер за тебя на кресте, как Он привел тебя в церковь, что ты теперь, таким же образом, как Михаил Кушма, ты теперь стал личностью. Ты стал ребенком важного отца. Кто-то смотрит на меня и говорит, слушай. Не просто слушай. Применяй это к себе. Ты ребенок Бога. Ты ребенок самого важного личности, которая есть. Ты кто-то. Ты не просто, как я обычно говорю, Николай, не гадай, не угодный. Ты сын и дочка великого Бога. И поэтому Бог и говорит, дети, вы от Бога. Знаешь ли ты, от кого ты? Знаешь ли ты, откуда ты? Как только что это дойдет до тебе, как только что это дойдет до вас, вы поймете, что ваши дела правы. Вы сразу поймете, что то, что происходит с остальными, не обязательно должно произойти с вами, потому что я другой. Я не просто от Бога, не просто Бог за мной, но я от самого, я дети, я его ребенок. И что Бог говорит дальше? Дети, вы от Бога. И дальше, что Он говорит? И поэтому, потому что только из-за того, что вы от Бога, вы победили мир. Вы победили их. Что такое их? Это все неприятности. Сложи все твои неприятности вместе. Если ты будешь знать, что ты от Бога, то победа обеспечена тебе над ними. Потому что просто что ты от Бога. Почему победа обеспечена? Потому что человек, верующий в Бога, не постыдится. Потому что если человек верит в Бога, доверяется Господа, его борьба, его сражение становится Божьим борьбой, Божьей войной, Божьим сражением. То есть Бог начинает подвязаться вместо тебя. Вот что значит знать, кто ты и какое место ты занимаешься в Божьем в отношении к Богу. Библия говорит, если вы от Бога, то вы победили их. Какая твоя неприятность? Муж изменяет. Слушай, просто держи за Бога. Бог, я от тебя, ты верен. И я победил их. Я победил эту неприятность в моей семье. Ты меня выведешь отсюда. Я знаю, потому что ты со мной. Ты со мной, и я буду торжествовать. А твоей победы. Дети, вы от Бога. И победили их. Какая еще неприятность? Муж пьет. Я верю Господу, что ты победил их. Ты победил эту проблему. Почему? Ты должен знать, что когда Бог с тобой, Он выведет тебя с этого. Просто быть убежден. Вот менталитет верующего. Поэтому мы верующие. Почему мы называем себя верующими? Потому что я знаю что-то, которое другие не знают. Я верю в что-то, которое другие не верят. Не просто верим в Бога, но верим в то, что Бог дает нам победу. Верим в то, что в любой ситуации Бог нас выведет. Верим в то, что в любой ситуации Бог скажет свое слово. Верим в то, что с любого положения мы выходим победителем. Даже если мы что-то потеряем, даже если рухнул наш бизнес, мы знаем, что в конце концов Бог еще скажет свое слово. Даже если умер наш ребенок, наш любимый, или что-то погиб, я скажу, Бог, дьявол собрал это у меня. Или ты это собрал. Не важно, кто собрал. Но я прошу тебя во имя Иисуса. На этом руине построй твою славу. На этом потере водвинь твою славу. Чтобы Господь слава пришла к тебе через эту потерю. Слушайте, братья, если вы знаете, что вы от Бога, даже с любого положения, которое минус кажется, негативно кажется нам, Бог, от которого вы знаете, как развернуть это. Вы от Бога, ибо вы победили их. Какие их? Неприятности, проблемы, болезни. Вы победили их. Проблемы, с этими, колдунами, Порши и так далее. Вы победили их.
Только потому что ты знаешь, что ты от Бога. Что это значит быть верующим? Что значит знать, что ты знаешь Бога? Что значит жить с Богом? Что это значит верить в свои права? Это слава, это блаженство, это такое уверенность в жизни, это позитив, это положительное расположение во всякое время. Кто стоит за этим? Бог. Вы победили их. Ибо тот, кто у вас, кто стоит за это? Ибо тот, кто у вас, больше того, кто в мире. Что в мире? Проблемы в мире. Что в мире? Обман в мире. Что в мире? Разочарование в мире. Что в мире? Зависимость в мире. Алкогольное, наркотическое. Что в мире? Разочарование в мире. Что в мире? Болезни в мире. Что в мире? Неверность в мире. Библия говорит, ибо тот, кто у вас, больше. Вот почему это преступление для нас. Если мы будем продолжать жаловаться, ругаться, обвинять себе или Бога, или роптать на себе, на Бога, на обстоятельства, только потому что что-то у нас не получается. Это преступление, потому что этим самым мы унижаем Бога, и мы говорим, тот, кто во мне, не больше этой проблемы. Значит, это проблема больше того, кто во мне. Значит, это проблема больше Бога, который во мне. Не оскорбляй Бога таким образом. Ты можешь, это не значит, что не скажи, что у меня проблема. Нет. У меня проблема, я знаю, что у меня проблема. Но Бог даст мне победу над этой проблемой. Посмотрите. Вы увидите, посмотрите. Победа за мной. Я вижу это состояние. Мы победим эту ситуацию. Бог нас даст победу над этой ситуацией. Вы увидите. Бог нам даст победу. Бог не даст победу. Вы увидите. Это проблема ничто. Это нечто. Это ерунда. Бог все равно. Вы увидите, я с Богом. Я молюсь. Я читаю Библию. Я слушаю проповедь. Я хожу в церковь. Я с Богом. Он меня знает. Я его ребенок. Я от него. И Библия говорит, что дети, вы от Бога. Я от него. Я знаю, от кого я. Я знаю, кто мой отец. Я знаю, кто моя крыша. Я знаю, кто стоит за мною. Бог за мною. И я не страшусь перед чем. Поэтому я победил их. Потому что я знаю, от кого я. Дети, вы от Бога. Вы от Бога. И потому что вы от Бога, в тебе заложен потенциал победителя. Потенциал победителя. Будь настроен так по жизни. На всякой ситуации в жизни будь настроен положительно. Даже тогда, когда ты думаешь своей головой, что ты уже проиграл. Даже тогда, когда ты думаешь, что ты уже упал. Слушай, это в твоих мыслях. Это ты так думаешь, что ты упал. Сколько раз я молюсь за одно в моей жизни. Я думаю, что это худшему. И не получается. Я говорю, Бог, почему ты не ответил? Уже все. Оказывается, что слава Богу, что так случилось. Слава Богу, что не получилось так, как я просил. Было бы хуже намного. У кого были такие ситуации? Зачем ты огорчаешься там? Когда все равно ты будешь благодарить Господа, что не получилось. Это ты думаешь, что ты проиграл. Это ты думаешь, что все пропало. Это ты думаешь, что все закончено. Но если ты продолжаешь верить в Бога, даже тогда, когда все говорят, что ты уже проиграл, ты уже упал, ты уже потерял все, ты говоришь, что хорошо, я с вами не буду спорить, но я знаю, что я служу чудотворному Богу. Мой Бог способен на чудо. Мой Бог все еще может развернуть ситуацию обратным путем. Мой Бог скажет все еще свое слово. Мой Бог что-то еще сделает. Я верю Ему. Вы от Бога. И потому победили их. Что такое их? Проблемы в миру. Потому что дальше он говорит, ибо тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Больше всех неприятностей. И благодаря тому, что я знаю, что тот, кто во мне, Иисус, который во мне, Бог, который во мне, больше любые проблемы, которые в миру, я не смущаюсь. Даже когда мне хочется бояться, мне хочется смущаться, мне хочется испугаться, я говорю, Господь, все, держу за тебя, захватил за твою ножку и не опущу. Что будет, что будет.
não budu perigovat. Pускай ты уже решаешь, все, я уже брошу. Ну, я уже все, сдался полностью. Пускай то, что будет, пускай уже будет. Я тебя держу все равно. И ты увидишь, что он не спал все время. Именно тогда, когда ты бросаешь все, когда ты говоришь, что все, я уже не могу все, именно тогда он включает свою скорость, он включает его силу. Именно тогда, когда ты говоришь, Господь, я уже ничего не могу делать. Он говорит, слава Богу, скажет, слава Богу. Наконец-то ты это понял. Всякий раз, когда мы думаем, что мы можем сами что-то сделать, тогда мы падаем. Вы когда-нибудь курили? Каждый раз, когда ты говоришь, что я сам брошу курить, обязательно сорвешься. Пока ты не обратишься к Богу, Господь, все, я не буду все. А Бог, все, я уезжаю. Ну, окончательно. Или вы когда-нибудь кололись? Я не буду больше. Ты клянешься, ну, головой и ногой, небом и землей. Все равно. Смотришь через неделю. Человек готовый уже. Ты же сказал. Ну, сказать. Ну, что поделаешь? Человек всего лишь человек. Но человек с Богом, он победитель. Поэтому, тем быстрее ты это поймешь, тем лучше для тебя. Тем быстрее придешь к Богу и капитулироваться. Говоришь, Господь, все, сдаюсь. Я уже устал, я столько на тебе надеюсь. Вот тогда его помощь наступает. Аминь. Поэтому, когда ты даже думаешь, что ты уже проиграл, ничего уже не получится, все уже разваливается, в это время, даже в это время, скажи Господу, но на тебе все равно продолжал полагаться. Все равно, я думал, что уже все, я уже брошу, все уже закончилось, но на тебе все равно буду продолжать надеяться. Все равно тебе буду продолжать верить, все равно. Что будет, пускай будет. Но что ты устроишь, не устраивай. Что тебя устраивает, то не устраивает. Пускай уже будет по-твоему все. Очень много раз, когда я уже думал, что все уже закончено, все. Я уже сказал, Бог, я уже примирюсь со всеми. Пускай уже будет всякое плохое, пускай уже полнейшее поражение. Я уже говорю, полнейшее поражение уже наступило. И когда я уже говорю, все, я жду теперь посрамления. И тогда я вижу, что Бог приходит. Вместо посрамления Он дает славу. Вместо унижения Он дает восхищение. О, макабаката, макамакакамасия. Но почему важно, чтобы ты был подключен к Нему? Не просто не уверен, как-то. Ты не уверен, ты с Богом или не с Богом. Ты не одна нога в церковь, другая нога в миру. Качается туда-сюда, туда-сюда. Алло? Библия говорит, что с лукавыми Бог поступает лукавым. Но с искренними Бог поступает искренним. Нельзя Бога мальчика играть. Мальчика с Богом играть. Бог не мальчик. Он не дурак. Дурачок, он не дурачок. Он твой создатель. Он тебе дает дыхание жизни. Если бы не он, ты бы лежал вообще сквозь. Ты еще ходишь благодаря ему. Поэтому, братья и сестры, мы знаем, кто мы есть. Мы христиане. И потому что мы знаем, что мы христиане, мы знаем, что тот, кто в нас, больше того, кто в мире. Слушай, смотри прямо сейчас на все проблемы, с которыми ты встречался, и с которыми, возможно, ты встретишься на будущее. И смотри тоже на себя. Впереди проблемы, горе. Но ты идешь. Вроде бы они все вещи тебе. Но не забудь это. Ибо тот тебя, тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Иисус в тебе. И благодаря Иисусу, который в тебе, все эти горе, которые кажутся гигантами перед тобой, я не знаю. Либо Он тебя поднимет выше них, либо Он проведет тебя сквозь них, либо Он свалит их ради тебя, что-нибудь сделает. Потому что если тот, кто в вас, больше того, кто в мире, Он найдет 1000 вариантов, чтобы дать тебе победу. Его проблема Бога в том, чтобы тебя привести к тому, чтобы верить в этом. Чтобы верить в том, что Он с тобой. И что ты вместе с Ним больше любой проблемы в мире. Тот, кто в вас больше любой ситуации, любой остановки, любого обстоятельства, которые в миру. Тот, кто в вас больше того, кто в миру. Тот, кто в тебя больше того, кто в миру.
Ободрись. Смотри на себя по-другому. Смотри на твои проблемы, как на твои жертвы теперь. До того вы смотрели на себя как жертву, а на твои проблемы как хозяина. Нет, ты хозяин. Твои проблемы, они жертвы. Рано или поздно они станут жертвами твоей веры. Они станут жертвами крови Иисуса. Они станут жертвами твоего исповедания. Они станут жертвами твоей веры в Иисуса Христа. Слушай, проблема, слушай. Я смеюсь над тобой, проблема, потому что ты скоро уйдешь. Я смеюсь над тобой, неприятности, потому что ты скоро покончишься. Я смеюсь над тобой, дьяволом, потому что ты скоро... И ты еще придешь, конечно. Я знаю тебя, дьявол. Эта проблема решится, и ты придешь с другой проблемой. Но я жду тебя. Я готов. Я знаю, что кто во мне, больше того, кто в мире. Приходи со следующей проблемой, и тебя побил, и этого побил. Приходи с другой проблемой, и это побил. Приходи с третьей, и это побил. Потому что любая проблема, тот, кто во мне, больше не. Знаете это? Не я это написал. Бог это написал. Не вчера это было написано. Это всегда было. Бог хочет, чтобы ты знал, кто ты. Бог хочет, чтобы ты знал и жил правильно. Чтобы ты смотрел на мир как победитель. Чтобы ты ходил по миру как победитель. Мы не хвастаемся, что, слушай, все остальные крыши, я побью вас, я самый крутой крыш. Не, мы не делаем так. Мы ходим потихонечку. Мы делаем, как будто мы ничего не знаем. Мы делаем вид, как будто мы вообще самые слабые. Мы умоляемся. Мы не боремся. Мы никого не ударяем первым. Мы ничего не делаем такого. Мы не хвастаемся. Мы просто ходим, как будто такие нежные. Потому что мы как голуби. Но мы хитрые тоже. Но когда всякие неприятности приходят к нам, мы просыпаемся. Мы говорим, слушай, не вмешивайся со мной. Не трогай меня. Говоришь, я трогаю. Хорошо. Я начну тогда молиться. А если я начну молиться, все равно, дьявол, ты заплачешь вместо меня. Ибо тот, кто вас, больше того, кто в мире. Братья и сестры, менталитет верующего, какой же менталитет верующего? Это менталитет победителя. Начни смотреть на жизнь как победитель. Ты говоришь, что но мне так плохо пока что. Все так не получается, ничего не выходит. Слушай меня. Это не менталитет победителя. Это не тот, который говорит, вообще нет проблем. Если нет проблем, если у тебя не будет проблем, не будешь его победить. Поэтому это и правильно, что проблема. Это и правильно, что неприятности. Но зато ты говоришь, победитель, менталитет победителя, не говоришь, что нет проблем. Он говорит, да, проблема есть, я признаю, слава Богу. Потому что она и есть, чтобы я победил ее. Будет еще, я это победу, и будет еще. Допустим, будет суд, да, завтра. Мы молимся. Мы выиграем, мы победим с Богом. Но после того, как эта проблема все решится, и пастор останется, будут 100 тысяч еще проблем, я знаю. И мы двигаемся к этому, чтобы они тоже были побеждены. Чтобы пробуждение и реформация пришла в нашу жизнь. Поэтому не бойся. О, Боже мой, я не знаю, что следующее будет. Я не знаю, что сейчас будет. Слыши, как ты оскорбляешь Бога. Бог-то в тебе. Бог-то говорит, что ты победил их, потому что я с тобою. Если ты начнешь говорить, о, ну слава Богу, это решилось. А что будет дальше? Боюсь, не дай Бог. О, по-по-по-по. Какой по-по-по-по? Все равно будут какие-то неприятности. Все равно какие-то проблемы. Но зато они приходят, чтобы ты опять победил. Поэтому менталитет победителя говорит о том, что не говорит, что не будет проблем, никогда не будет проблем. Нет. Будут, пускай приходят. Но зато Бог мне помогает решать их. Бог мне помогает одержать победу. Я разрешаю их во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. О Иисус. Человек, у кого болезнь с правой стороны желудка в этом районе, положите вашу руку и попросите, чтобы Господь исцелил вас. Я запрещаю эту болезнь во имя Иисуса. Дьявол, ты поражен, не победитель во Христе Иисуса. Давайте откроем
5 главу, это же самая первая Иоанна, 5:4. 5 глава, 4 стих. То же самое, мы открыли 4 глава прошлый, 4 стих. А сейчас 5 глава, 4 стих. Вы видели, не? Ибо всякий, рожденный от Бога, побеждает мир. Размышляйте над этим словом. Ибо всякий, рожденный от Бога. Что делает? Осмыслите это слово. Осмыслите эту фразу. Ибо всякий. Это значит, неважно, мужчина или женщина. Всякий рожденный от Бога, это значит, неважно, американец или африканец, или украинец, или русский. Всякий! Это неважно, где, в Европе, или в Африке, или в Азии. Всякий рожденный от Бога, чтобы он не был маленький или большой. Возраст неважный. Если только ты будешь рожден от Бога, всякий рожденный от Бога, Бог говорит, побеждает мир. Пойми это. Ты рожден от Бога, чтобы победить этот мир. Я знаю, у тебя проблемы, неприятности, встречаются на дороге. Но если ты знаешь, что ты от Бога, ты служишь Богу, ты рожден от Бога, живи спокойно. Успокойся. И пускай у тебя будет правильный менталитет. Если у тебя это менталитет правильный появится, что всякий рожденный от Бога побеждает мир. Я-то это знаю. Для чего мне смущаться? Или возмущаться? Но я не пойму. Я же рожден от Бога, я об этом, я не то, что знаю, но уверен. Я уверен, что я рожден от Бога. Значит, пускай неприятности будут вот так, горой, выше, 20 этажей. Финал будет за тобой. Консеквенсов, мы знаем результат, какой будет. Каждый рожденный от Бога побеждает мир. Как вы сейчас смотрите на ваши эти проблемы? Как на мучителя? Или как на жертву? Она ваша жертва. Она станет вашей жертвой. Это сердечный приступ. Инсульт грозит кого-то. Этот инсульт будет по твоим ногам. Во имя Иисуса я беру власть над этим сердечным положением. У кого-то сердце болит и грозит вам инсульт. Махамуту макабу босо тота маланда. Я посылаю слово Господне. Потому что всякий рожденный от Бога побеждает всякие проблемы. И инсульт в том числе. И болезнь сердца в том числе. Я повелеваю вам исцеление и постанавливаю здоровье. Будь здоров и исцелен. Всякий рожденный от Бога побеждает мир. Всякий рожденный от Бога побеждает мир. Что в мире? Что мне нужно победить в миру? Проблемы, которые в миру. Неприятности, которые в миру. Грех, который в миру. Искушения, которые в миру. Верь в этом. Верь в этом. Верь в этом. Что ты рожден от Бога. Верь в этом. Что ты победишь. Верь в этом, что ты выйдешь из этой ситуации. Верь в этом, что Бог тебя избавит. Верь в этом, что Бог не лжет. Что Иисус не обманщик. Что Библия не сочетание от слова Господа Бога живого. Тогда она должна сработать. Она должна сработать. И она работает для тех, кто верует в это. Посчитайте дальше. 4 стих там. Всякий рожденный от Бога побеждает мир. И это, в конце, это есть победа, победившая мир. Вера наша. Ты рожден от Бога, потенциально ты обязан, ты предназначен тому, чтобы побеждать. Но почему же я не побеждаю это? Почему-то какие-то ситуации у меня не получается. Сия есть. Вот это есть победа, победившая мир. Вера твоя. Насколько ты в этом веришь, что ты победишь? Насколько ты в этом веришь, что Бог тебя проведет? Насколько ты в этом веришь, что все равно
Победа будет за тобой. Насколько ты это веришь, вот это все от всего зависит. Вот победа, победившая мир. Вот победа, победившая мир. Вера ваша. Хотя, если ты рожден от Бога, ты обязан, ты просто должен победить мир. Почему у меня крах и крах в своем бизнесе? Почему крах и крах? Приступи к этому делу с верою. Начни сказать, это сделка. Ты что? Бог меня приведет. Даже если оно неправильная сделка, Бог уведет это от меня, даст мне правильное. Вот это бизнес, я буду там победителем. Я вижу люди, которые имеют веру, это люди, которые правят в этом мире. Они правят. Потому что если даже ты не верующий, и у тебя нет веры, что ты пройдешь, что у тебя получится, ты сбросишь это дело. Ты не доведешь до конца. Поэтому написано, вот вера, победившая мир. Иногда мы говорим, я верю. Но это такая вера, недорожденная вера. Допустим, есть некоторые вещи, которые нам необходимо пройти, чтобы у нас была вера для определенной вещи. Допустим, 10 лет тому назад, я был верующим, у меня не была вера для машины или для квартиры. Я был верующим, да, у меня не была вера, что я сейчас помолюсь, у меня будет. Но я должен пройти эту стадию, какой-то стадии проблемы. Ну, что моя вера должна возрастать. Я побольше знаю Бога, тем больше моя вера восстает. Но, допустим, сейчас моя вера уже была, допустим, 10 лет тому назад, у меня вера была, чтобы хотя бы один человек покаялся. Когда я буду говорить с ними. Это было уровень моей веры. Но сейчас, моя вера уже больше этого. Моя вера, чтобы 10 тысяч людей покаялись. То есть, почему 10 лет прошло? Потому что по твоему степени хождения с Богом, тому ты можешь доверяться Богу за больше вещей. Допустим, кто-то говорит, что я же молюсь за самолет, почему так у меня нет? Ты даже еще нет, у тебя даже нет велосипеда, ты уже молишься за самолет. Как это? Сначала, да. Да. Сначала надо иметь веру за велосипеда, а потом за это мотоцикл. А потом за машину. Не обязательно Запорожье уже не модно. Но после мотоцикла обязательно машину какую-то. А потом после машины, тогда ты можешь говорить, что хорошо, следующая лучшая машина. А потом лучшая машина. А потом самолет, если понадобится. Что я имею в виду? Очень многие люди верующие разочаруются. Они молятся за головные боли, и Бог исцеляет. А потом они встретились у кого камень, пушки или камень где-то. Они молятся за камни, ничего не происходит. Почему ты молишь, ничего не происходит? Потому что после того, как ты молишься за головные боли, молись за что-то еще сложнее чуть-чуть. А потом камни, а потом рак, а потом что-то такое. То есть иногда мы разочаруемся слишком рано. То есть мы думаем, почему не получается? У кого-то же все равно получается. Степень нашей веры. Возьми один порцию, один ложку риса, один раз. Но если ты возьми один тарелку, все равно не влезет. На тебя придется... Конечно, я не спорю, что ты закончишь это вот тарелка, это риса. Да. Конечно, если тарелка такого размера, ты закончишь ее. Но вот так, вот один раз ты не закончишь. Надо по одному брать ложку или вилку, а потом вот так. Постепенно вот так ты обязательно закончишь. Но если ты просто все без ложки, не выйдет ничего. Не выйдет. Потому что тебе надо, тогда надо будет есть тарелку, а это может тебя разрезать все там, и Бог даже не поможет тогда. Но, короче, я говорю о том, что сия есть победа, победившая мир. Вера наша. И эта вера должна расти от благодати к благодати, от веры в веру. Вы знаете, я вам скажу одно, что-то искреннее. 10 лет тому назад я думал, что я никогда не буду носить обувь, которая стоит больше $20. Когда я видел один обувь, который мне понравились, я посмотрел на цену, было $200 чем-то. Я говорю, Боже, никогда в жизни, вы вори все.
вывори все продавцы, эти продавцы. Какая разница? Просто чтобы носить обувь и ходить. Просто носить обувь и ходить на улице. Поэтому вы берете $200 на обувь. Вы что, пускай вы все погибнете эти самые. Я говорю, никогда, пускай кто-то купит, но я никогда в жизни. Я клянусь, я сказал. Я даже сказал, что клянусь. Больше 20 я отказываю носить. Ну, максимум 50. Вы знаете, теперь я каюсь перед Богом, что я так молился. Теперь я ношу обувь, которая стоит $200 или больше. Кто-то из вас скажет, мне бы эти $200, я бы покупал себе что-то сирожку. Ну, слушай, кушать, а тебя бы кушать. Во, это уровень твоей веры сегодня. Ты пока что от тебя бы кушать. А кто-то другой уже говорит, от тебя бы самолет. А ты говоришь, зачем кому-то нечего кушать, а ты в обуви $200? О, на вам проповедники, а вы. Ты еще и проповедуешь людям. Поэтому я и проповедую, чтобы их вера росла, и доросла не просто до того, чтобы верить Богу за кускал хлеба в день, но чтобы их вера доросла, чтобы они тоже носили обуви за $200. И будет. Потому что мы верим и двигаемся от веры в веру, от веры в веру, от веры в веру, от веры в веру. Сия есть победа, победивший мир. Есть победа, которая уже победила мир. Мир готова, победа готова для тебя. Победа готова для тебя. Я говорю, победа готова для тебя. Но это будет покоряться, твои проблемы и мир будет покоряться твоей верой по мере того, как эта вера растет. А если ты скажешь, но пастор же молился за квартиру, и ему дали 4-комнатную квартиру бесплатно, а ты еще в общежитии вообще еще живешь. Ты еще одну комнату ее не можешь получить по твоей вере, ты уже 4 комнаты хочешь. Надо расти. Это как ребенок. Мой сын, у меня ребенок, маленький сын. Его зовут, ему сейчас 8 месяцев. И я очень много учу себя от него. Я говорю, давай, беги сюда, иди сюда. Он смотрит на меня как не слышит. Я знаю, что он слышит. И он даже старался, но он не может. Всему свое время. Но я знаю, что через год, когда я ему скажу, иди сюда, он побежит. Всему свое время. Он растет. Есть стадия, когда он должен позать. Есть другой раз, когда он должен шагать. Вот так. Есть сейчас у него маленькие зубчики два. И растет оттуда. Но есть другой раз, когда он возьмет кости. Он поломает. То же самое с твоей верой. Ты будешь расти постепенно. Но ты должен расти постепенно и выше, и выше. А как ты можешь расти без проблем? Слушайте, если вы когда-нибудь занимались культуризмом или спортом, вы обнаружите, что упражнение, делает вам проблемы, больше веса, делает вам упражнение большим весом, делает вас способны поднимать больше на следующий раз. Вы поняли меня, да? Тем больше ты работаешь над одним весом, ты сможешь другой поднять в следующий раз. То же самое в духовном мире. Вера уже есть, которая побеждает мир. Победа уже есть, которая побеждает мир, извините. Это должно быть включено по твоей вере. А если ты скажешь, я не могу понять этот вес, я отказался, больше не приду в спортзал. Ты никогда не поднимешь. Но если ты будешь ходить и начинать маленького, как никто, как маленький, как не важный, как слабок, значит маленького. А потом ты сам не заметишь, когда ты большого поднимешь. То есть самое в духовном мире. Слушайте, я сказал, менталитет верующего – это менталитет победителя. Так? Я говорю, если не будет проблем, тоже не будет побед. Слушайте, то, что особенно
Widość nie zna, a mentalitet wieruszyła. Тому что менталитет победителя в том, что победитель, если он будет победителем, ему не позволено сдаться. Победитель не сдается. Это очень важная истина. Напишите это себе, я просто формирую как лучше. Человек, кто будет побеждать, кто будет победителем, ему не позволено сдаваться. Если ты, допустим, будешь сдаваться на маленькой вызове, ты никогда не станешь победителем. Допустим, 100-метровку или 1000 километров, допустим, километр, надо кросс бегать. Но тебе еще надо идти в километр, 90 метров, ты побежал 100 метров, и ты сказал, я устал. Слушайте, если бы ты продолжал до конца, может быть, ты оказался победителем. Кто знает. Надо закончить. Слушайте, победитель никогда не сдается. Это правильно, да, по-русски, формулировка. Не сдается, да? Тот, кто намерен победить, не сдается. Значит, христиане, настоящие христиане не сдаются. Возьми бул за рогами, как это? Да, возьми быка за рога. И бросай вызов твоей проблеме. Пускай ты станешь гонителем этой проблемы, не она тебя гонит. Не сдавайся. Может быть, ты проиграл один раз, это всего лишь маленькое отступление. Ты еще поднимешься и загонишь опять. Братья и сестры, потому что всякий, рожденный от Бога, побеждает мир. К сожалению, мое время пришло к концу. Но я только что начал эту проповедь. Это еще не половина. Это еще не половина. Может быть, дай Бог, следующее воскресенье я продолжу. Аминь. Менталитет верующего. Каков менталитет верующего? Победителя. Менталитет верующего – это менталитет победителя. Поднимись на ноги и скажи Господу, Господь, все. Сегодняшнего дня я больше не буду отступать назад. Я больше не буду отступать назад от обстоятельств, от вызовов жизни. Господь, сегодняшнего дня я буду верить Тебе. Я победитель, потому что тот, кто во мне, больше того, кто в мире. Я победитель, я верю, что Ты мне дашь победу, потому что Ты со мной. Тот, кто во мне, больше того, кто в мире. Посмотри на твои проблемы, посмотри на твой вызов и скажи, Господь, я верю, что я победитель над этой проблемой. Я верю Богу, что я одержал победу над этой ситуацией. Я верю Богу, что Бог мне дает победу, я победитель. Братья, давайте все мы откроем Библию. 1 Иоанна 4:4. Все откройте. Если у вас нет Библии или Новый Завет, пускай смотрите у соседа. Смотрите у соседа. Смотрите у соседа. Что там написано? Давайте все мы вслух будем читать. Дети. Вы от Бога победили. Давайте не закройте это место. Мы еще вернемся. Давайте поднимем наши руки. Господь, я твое дитё. Молитесь об этом, что я верю в это. Ты мой отец. Поговорите с ним как к отцу сейчас. Поговорите с ним как с отцом сейчас. Обратитесь к нему и скажите ему, Господь, я верю в твое слово. Ты меня называешь твоим отцом, твоим детем. Ты меня называешь твоей дочкой. Ты меня называешь твоим сыном. Ты Бог, ты больше всего. Ты больше всякого человека. Ты больше Клинтона. Ты больше Митерана. Ты больше, всех людей великих. Я горжусь, что я твое дитё. Поговорите с ним об этом. Именно как отцу. Обратитесь к нему. Признаете ему как отца. Признавайте его. И скажите ему, Господь, я признаю тебя отцом. Я признаю тебя с моим отцом. Ты мой отец. И поговорите с ним в этом направлении. Я прошу вас. Боже, я больше не сирота. Я больше не сирота. У меня есть отец. У меня есть крыша. У меня есть покровительство. У меня есть победитель. У меня есть крыша, который выше всякий крыш. Ты мой отец. Я верю в это.
Я доверяю тебе, Господь, что ты мой отец. Слава тебе, Господь, что ты мой отец. Я твое дитё. Я важный. Я важный. Я больше не являюсь никем. Я кто-то. Я дитё Бога. Я от Бога. Я верю, я от тебя, Господь. Я от тебя. Возьмите это слово. Откройте еще раз Библию. 4 глава, 4 стих. Там написано дети. Мы уже обратились к Богу, как к Отцу. Написано дальше, вы от Бога. Открой твою Библию, открой свою уста и говори, Господь, я от тебя. В отличие от людей, которые в миру, которые жалуются на судьбу, которые жалуются на президента, которые жалуются на правительство, которые жалуются на экономику, которые жалуются на инфляцию, которые жалуются на гривны, которые жалуются на рубли, которые жалуются на соседа, которые жалуются на мужа, на мужей, на жен, на детей, которые жалуются на неудачи, которые жалуются на наркотики, на алкоголь. Я от тебя, Господь. Я от тебя. Я другой. Я отличаюсь. Мое дело правое. Мое дело правое. В отличие от того, кто умирает от болезни, я не умру от этой болезни. Я не умру от рака. Я не умру от грыжи. Я не умру от болезни. И мы не умрем. Мои дети не умрут. Моя семья не умрет. Мы от Бога. Потому что мы от Бога. Наше дело правое. Потому что мы от Бога. Наше дело отличается. Мое дело отличается. Мой дом отличается. Мой бизнес отличается. Моя судьба отличается. Именем Иисуса. Мое дело отличается от прочего. Я верю в тебя, Бога, что я от тебя, Господь. Я не как мир. Я не как прочее. Моя судьба отличается. Я от Бога. Я от тебя. Поговори с ним. Поговори с Богом. Что ты от Бога. Выражай ему твою уверенность. Выражай Богу твою уверенность в том, что ты от него. Ты не как прочее. Ты не как все. Ты отличаешься от всех. И Бог поэтому даст тебе победу. Потому что ты от Бога, твое дело другое. Твое дело правое. Потому что ты от Бога, твое дело отличается от других. Поговори с Богом. Расскажи Богу об этой проблеме. И скажи ему, Господь, я верю, что ты мне поможешь в этой проблеме, потому что я от тебя. Я верю, что ты меня избавишь от этого, потому что я от тебя. Я верю, что ты мне даст направление в жизни. Ты мне покажешь дорогу, потому что я от тебя. Аминь. Откройте еще раз это место. Написано дальше. Ибо тот, кто вас... Смотрите в Библии своего соседа. Смотрите все. Смотрите все в этой Библии. Это не мои слова, слушайте. Смотрите, как Бог написал. Как Он писал. Какими словами Он писал. Это Бог это писал. Тебе Он писал. Это не только ко мне, к тебе. Ибо тот, кто вас больше того, кто в мире. Что в твоем мире? Слушайте, что там гудит? Слушайте, у каждого из нас есть свой мир. У вас есть свой мир, который я не знаю. Я не знаю, как вы живете. Я не знаю, с кем вы встречаетесь. Я не знаю, где вы работаете. Я не знаю, в каком дворе у вас. У вас есть свой мир, окружение, свой мир. Мир бизнеса, мир налога, мир милиции. Я не знаю, у каждого есть свой мир, где ты вращаешься. Но Бог говорит, кто вас больше того, кто в твоем мире. Какие проблемы стоят в этом твоем мире? Твое поприще, твое семейном мире, твое рабочем мире, твое... Ну, посмотри, какие эти проблемы, что в мире. Бог говорит, кто у вас больше. Посмотри. Кто в тебе больше. Теперь скажите Господу, что Господь, я верю тебе, что ты во мне, и вместе с тобой мы больше, чем этой моей проблемы. Назовите свои эти проблемы. Назовите свои эти невезения. Назовите эти твои страхи. Назовите эти свои переживания. И скажите, дьявол, все равно я больше тебе. Это проблема депрессия, все равно. Кто во мне больше тебе. Болезнь, все равно мы больше тебя. Опухоль по-женски, все равно больше тебя. Положите руку, пожалуйста, если у вас опухоль по-женски. Или если у вас диабет, положите руку, пожалуйста. И если у вас
как это, который резает. Аппендицит. Тоже положите руку и скажи: Господь, я верю Тебе. То, кто во мне больше. То, кто во мне больше. То, кто во мне больше. То, кто во мне больше этой проблемы. Назови эту проблему. Больше, чем непонимание в семье. Больше, чем непонимание в доме. Больше, чем зависимость, которая хочет меня брать. Больше, чем зависимость, которая хочет меня захватить. Дьявол, Бог больше тебя. Давайте поговорим с Богом так. Закройте свои глаза. И скажи Богу, называй твои проблемы, выражай твою уверенность, что Бог больше. Ты больше. С тобой, с Богом ты больше. С тобой Бог. Тот, кто у вас больше этой болезни. Тот, кто у вас есть Бог. Больше, чем это вызовы. Больше, чем это неудачи. Поговори с Богом. Назови твои проблемы и скажи: все равно больше я тебя. Больше я тебя проблемы. Больше я тебя неудачи. Больше я тебя разочарования. Больше я тебя, дьявол, во имя Иисуса. Поговорите с ним. Поговорите с ним. Поговорите с ним. Отдайте эту проблему ему и выражите вашу победу, вашу уверенность в победе. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 5 глава, посмотрите 5 главу, там же. 5 главу посмотрите. Посмотрите 5 главу, 4 стих. Если у вас нет Библии, покажите соседу Библию или посмотрите Библию соседа. 5 стих, вами в 4 стих. Написано там, вы слушайте меня, братья. Ибо всякий, рожденный от Бога, побеждает мир. Знаете, если вы первый раз в церкви сегодня, и вы еще не пережили рождение свыше, вы еще не родились от Бога, но зато вы будете сегодня рождены от Бога. Так что молитесь, возьмите это себе тоже. И скажите, написано в Библии, что всякий рожденный от Бога побеждает мир. Поэтому я рожден от Бога. Я рожден от Бога. Поэтому я побеждаю мир. Я преодолю эту проблему. Я преодолю эту ситуацию. Я преодолю это обстоятельство. Поговорите с Богом и скажите, потому что написано, каждый рожденный от Бога побеждает мир. Вот ты, Гриша, ты рак. Я побеждаю тебя во имя Иисуса. Я больше тебя во имя Иисуса. Ты экономические неудачи. Ты экономические неустройства. Я рожден от Бога, и поэтому я преодолю тебя во имя Иисуса. Я преодолю тебя во имя Иисуса. Я пройду через тебя. Я выйду победить. Поговорите с Богом. Назовите свои ситуации. Назовите свои обстоятельства. Назовите эти проблемы. И скажите, я все равно победю. Я все равно преодолю. Я все равно пройду через это. Потому что я рожден от Бога. Потому что я рожден от Бога. Я рожден от Бога. И всякий, кто рожден от Бога, кто бы он ни был, мужчина, женщина побеждает мир. Всякий, кто рожден от Бога, кто бы он ни был, африканец, европеец, американец, побеждает Бога. Я рожден от Бога, я украинец, я рожден от Бога. Я Сергей, я Наташа, я Лариса, я Николай, я рожден от Бога. Я побеждаю эту болезнь. Я все равно побеждаю эту немощь. Поговорите с Богом, молитесь Ему. Аллилуйя. И дальше написано там, в этом 4 стихе. И это есть победа, победившая мир, вера наша. Даже если ты думаешь, ты проигрываешь, или ты проиграл в этой какой-то ситуации, слушай, это всего лишь маленькое отступление. Отступление, это еще не проигрыш, ты еще наступишь. Аминь. Потому что отступление для нас, это только, чтобы возможно набирать больше веру. Возможно, набирать больше веру. Потому что тем больше нашей веры, тем больше горе мы переставляем. Тем больше проблем мы побеждаем. Правильно? Написано, всякий, кто рожден от Бога, побеждает мир. И сия есть победа, победившая мир, вера наша. И скажи Господу, Господь, я буду покорять от веры в веру проблему. Я буду побеждать ситуации в моей жизни. Какие бы они ни были, один за другим. Один за другим я буду побеждать. Один за другим я буду, Бог будет разрешать эти проблемы. Да, Иисус, да, Иисус. Моей верой я побеждаю эту проблему. Моей верой я побеждаю эту ситуацию. Моей верой я меняю это положение. В имя Иисуса.
Господь, во имя Иисуса, мы услышали Твое Слово сегодня, и мы верим в Твое Слово. Мы должны иметь менталитет победителя. Мы хотим смотреть на мир как победителя. Мы хотим смотреть на ситуации, на проблемы, на вызовы с позиции победителя, что мы все равно победим, все равно веримся, все равно одержим победу. Господь, я молюсь, чтобы Ты снарядил нас этой силой, этой благодатью во имя Иисуса. И чтобы, Господь, Твой Дух шел перед нами и с нами, одерживая для нас все проблемы, во все ситуации в нашей жизни. Именем Иисуса я постановляю вам освобождение, свободу, победу во Христе Иисусе. Примите эту победу, Дух победителя. Пускай двигается и действует через каждого члена этой церкви. Во имя Иисуса мы запрещаем поражение, мы противостоим поражению, мы отказываемся от поражения, мы отказываемся от поражения нищеты и поражения во имя Иисуса. Именем Иисуса мы принимаем менталитет победителя, мы принимаем, Господь, настрой победителя. Именем Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Господь, что Ты услышал нас. Молим Тебя об этом во имя Иисуса. И весь народ сказал. Дайте аплодисменты Иисусу. Воскликните Ему глазом радости. Глазом победителя. Аллилуйя! Аллилуйя! Вы увидите, события в вашей жизни начнут покоряться вам. И если будет тяжело или будет сомнение, открывайте 1 Иоанна 4:4. Открывайте 1 Иоанна 4:5. Напоминайте себе. Возьмите эту кассету. Играйте 10 раз, пока не дойдет до вас. И живите в победе. Будьте благословенны.